поскольку лорд Вулсак занят, а сэр Лонгарм отсутствует, вы решили продвигаться вперед самостоятельно, не дожидаясь новых распоряжений. Люди, которых вы отправили в графство крысы, не справились со своей задачей. Нет, это не моя вина. Я только послал туда людей. Командовал-то ими крыса. Молчать! Отбейте земли крысы, не то я вырву вам язык. Нужно пресечь проблему в корне. Прошлое волка окутано тайной, и большая часть того, что о нем говорят, слухи и легенды. Но достоверно известно, что вскоре после 18-летия волка его родители почти одновременно скончались от естественных причин. Пробивайтесь в следующее графство змеи, сражаясь с его армией. Оно граничит с владениями волка, так что будьте начеку. Если он решит показать зубы, нужно будет действовать решительно. Разместите ваш замок, милорд. Постройте амбар, сэр. Это нельзя здесь разместить, милорд. Нужно дерево. Нужно дерево. Нужно дерево. Нужно дерево. Thank you.
не хватает дерева, милорд. Нужно больше дерева. Ждем ваших приказов. Не хватает рекрутов, сэр. Какие будут указания? Мы идем. Ждем ваших приказов. Не хватает оружия, сэр. Ждем ваших приказов. Мы уже в пути. Нужно дерево. Не хватает камня, милорд. Нужно больше дерева. Не хватает дерева, милорд. Запасы дерева слишком малы, сэр. Нужно дерево. Нужно дерево.
нужно дерево. Нужно дерево. Идем. Послание от змеи. Теперь я сам о тебе позабочусь. Лучники готовы. Нужно больше камня. Не хватает камня, милорд. Нас атакуют войска змеи! Нет свободных людей для этой работы. Нужно дерево. Провизии почти не осталось, милорд. Ждем ваших приказов. Не хватает оружия, сэр. Мой лук вашим услугам. Мы идем. Небольшой отряд змеи приближается к замку. Провизии осталось мало, повелитель. Нас атакуют войска змеи! Нет свободных людей для этой работы. Нужно больше дерева.
Небольшой отряд волка приближается к замку. Провизии осталось мало. Какие будут указания? Нет свободных людей для этой работы. Нужно дерево. Мечники волка! Мы пропали! Нужно дерево. Провизии осталось мало, повелитель. Нужно дерево. Провизии почти не осталось, милорд. Ждем ваших приказов. Не хватает оружия, сэр. Ждем ваших приказов. Мы уже в пути. Да? Уже идем. Лучники готовы. Провизии осталось мало. Провизии почти не осталось, милорд. Мой лук вашим услугам. Мы идем. Провизии осталось мало, повелитель. Милорд, не вижу цели, сэр. Тебя.
Но больше этого не случится. Нет свободных людей для этой работы. Нет свободных людей для этой работы. Нет свободных людей для этой работы. Послание, сэр. Вот, возьмите. Здесь подробно описано устройство арбалета. Может быть, это поможет вам справиться с противником. Мы будем молиться за вас. Ждем ваших приказов. Да? Мы уже в пути. Послание, сэр. Сэр, нужно закончить производство арбалетов как можно скорее. Мы должны быть готовы к встрече с войсками Волка. Ждем ваших приказов. Не хватает рекрутов, сэр. Казна пустеет, ваша светлость. Запасы провизии пополняются, сэр. Люди восхищаются вами, сэр. Казна пустеет, ваша светлость. Лучники готовы. Уже идем. Ждем ваших приказов. Не хватает оружия, сэр. Мой лук к вашим услугам. Мы идем. Запасы золота слишком малы, сэр. Нужно золото.
Здесь нет работы, милорд. Восхищается вами, сэр. Здесь нет работы, милорд. В деревнях говорят, что видели отряд змеи в этих краях. Нет свободных людей для этой работы. Послание от змеи. Все кончено, друг мой. Ты проиграл. Thank you.
Не хватает рекрутов, сэр. Внимание! Шагом пошли! Тошнит от твоей настойчивости. В следующий раз это не сойдет тебе с рук. Не хватает рекрутов, сэр. Сэр! Вперед! Оружие на плечо! Готов, сэр! Бегом! Встань в строй! Не хватает оружия, сэр. Внимание! Шагом пошли! Опять еда! Но... В деревнях говорят, что видели отряд волка в этих краях. Доброе утро, ваша светлость. Доброе утро, ваша светлость.
Амбар полон, милор. Я уничтожу. Запасы провизии убывают, мой лорд. В казну поступает золото, сэр. Люди восхищаются вами, сэр. Враги не быть! Послание от Волка! Ты сердишь меня, парень! И ты за это заплатишь! Победили, сэр! Благодаря чертежам арбалета, переданным вам незнакомцам в капюшоне, вы не только освободили еще одно графство, но и одержали первую серьезную победу над волком.